На этот стереотип и решили сломать Sony и Philips в 1999 году. Они смотрели на стандартный PCM, который живет на наших CD, WAV и FLAC файлах, и сказали: мы можем сделать лучше. Мы можем подойти к цифровому звуку с совершенно другой стороны. Полагаю, они хотели создать цифровой поток, переходящий на следующую ступень вверх по качеству. Улучшить звук уже популярного CD-аудио. И поддержите нас лайком и подпиской, чтобы мы раскрывали еще больше секретов качественного звука. Пишите комментарии, с чем вы согласны или нет. Пишите в комментариях ваши вопросы. DSD. Direct String Digital. Звучит солидно. Но когда я слышу однобитное кодирование, мой мозг отказывается понимать. Мы же знаем, чем больше бит, тем лучше звук. Хорошо, скорость впечатляет, но ведь при таком грубом однобитном кодировании должен возникать просто чудовищный уровень шума. И где он? Он есть. И он правда огромен. Всего 2 уровня сигнала – 0 и 1. Огромные ошибки квантования. Физику не обманешь. Ухудшив? Но нет. Представьте себе, вместо того, чтобы 1000 раз в секунду измерять точную высоту звуковой волны, как делает PCM, DSD-модулятор не измеряет высоту волны. Он с безумной скоростью отмечает ее изменения. Ставит единичку, когда волна превышает предыдущий уровень, и нолик, когда не превышает. Но DSD использует гениальный трюк под названием Noise Shaping – формирование шума. Представьте, что весь этот шум – это мусор в комнате. Он равномерно разбросан по полу и закрывает весь пол и даже стулья – нашу музыку. Так получилось, что мы не можем его выбросить из этой комнаты. Тогда мы берем и сдуваем мощным вентилятором весь мусор в один дальний угол, куда мы никогда не заглядываем. А в нашем случае дальний угол – это что? Это ультразвуковой диапазон. Технология буквально выталкивает всю энергию шумоквантования далеко за пределы 20 кГц, туда, где наше ухо его физически не способно воспринять. И в итоге в слышимой нами зоне остается... DSD использует гениальный трюк под названием Noise Shaping – формирование шума. Представьте, что весь этот шум – это мусор в комнате. Он равномерно разбросан по полу и закрывает весь пол и даже стулья – нашу музыку. Так получилось, что мы не можем его выбросить из этой комнаты. Тогда мы берем и сдуваем мощным вентилятором весь мусор в один дальний угол, куда мы никогда не заглядываем. А в нашем случае дальний угол – это что? Это ультразвуковой диапазон. Технология буквально выталкивает всю энергию шумоквантования далеко за пределы 20 кГц, туда, где наше ухо его физически не способно воспринять. И в итоге в слышимой нами зоне остается кристальная чистота. С ростом частоты дискретизации DSD 128, 256 и выше пространство для выталкивания шума становится больше. Фильтр в цепи обратной связи DSD-модулятора можно сделать более пологим, и стабильность вырастет. На спектре сигнала DSD это выглядит как более пологий рост шумового горба в ультразвуковой области. При воспроизведении DSD шумовой горб разной крутизны как-то влияет на стабильность ЦАП? Нет. А теперь главный удар под дых всем адептам чистого DSD. Что делают в студии, когда нужно не просто записать звук, а отредактировать его? Подправить громкость, применить эквалайзер, добавить реверберацию? Ну, редактируют? Это же цифровой файл. А вот и нет. В этом и заключается парадокс. Производить сколь-нибудь серьезную математическую обработку над 1-битным потоком DSD невозможно. В аудиофильском жаргоне DSD действительно является синонимом 1-битной сигма-дельта-модуляции. Чтобы сделать с DSD хоть что-то, подрезать тишину, изменить громкость, да просто чихнуть в его сторону, студии делают немыслимое. Они конвертируют его в обычный PCM.
Поэтому некоторые и считают, что любая попытка изменить DSD разрушает что-то там в нем. Да, но заранее скажу, что такое мнение, мягко говоря, не совсем обоснованное. Значит, итоговое качество зависит не от шильдика DSD на файле, а от того, как они были записаны и как были сделаны все эти преобразования. Именно так. И вот тут важно, для этого часто нужны особые драйвера. ASIO или WASAPI для Windows, в эксклюзивном режиме. На Mac обычно через Core Audio это работает. А зачем эти драйверы? Они позволяют обойти системный микшер, чтобы операционка звук не трогала, не меняла его незаметно. Для частоты звука это критично. Ага, то есть бит в бит как есть. Почти. При передаче Native DSD часто используют DOP – DSD over PCM. Dope — это что такое? Это, метод упаковки. Поток DSD заворачивается в формат, похожий на PCM, чтобы его можно было передать через обычные интерфейсы типа USB. А ЦАП потом его обратно разворачивает в чистый DSD. А, понятно. Не конвертация, а именно упаковка. Как в контейнер положили. Точно. Это важно понимать. Хорошо. А что такое DSD-модулятор? DSD-модулятор — это устройство или алгоритм, превращающий аналоговый или цифровой мультибитный PCM-сигнал в однобитный сигнал сигма-дельта-модуляции. А если ЦАП не поддерживает DSD? Нет у него такой функции. При прослушивании DSD мы удаляем этот шум с помощью специальных фильтров в цифроаналоговом преобразователе. ЦАП. Тогда второй вариант. Плеер сам конвертирует DSD в PCM. Прямо на лету. Да, во время воспроизведения. Но тут качество зависит от того, насколько хороши алгоритмы конвертации в самом плеере. И это, конечно, нагружает процессор. Компьютер или телефон начинает больше работать. Понятно. И вот, кстати, момент интересный. Если устройство не очень мощное, телефон или старый ноутбук, иногда проще заранее файлы DSD переконвертировать в PCM, офлайн, специальной программой. Чтобы потом при прослушивании ресурсы экономить. Да, и батарейку тоже. Логично. Но вот у многих же огромные коллекции музыки в обычном CD-качестве, 44,1 кГц. И что с ними? Вот тут-то и выходит на сцену AUI Audio Upscaler. И именно для этого он и сделан. Это плагин, он работает внутри программы AUI Converter Air. И его задача взять файл 44,1 кГц и при конвертации его в более высокое разрешение, скажем, в 96 кГц или даже в DSD, попытаться восстановить информацию выше 20 кГц. А что насчет аппаратной обработки на железе? Некоторые считают, что аппаратная обработка обладает некой магией, которая делает ее лучше программной. То спешу вас разочаровать, друзья. У компьютера просто больше ресурсов для сложных и точных вычислений и самых навороченных алгоритмов, чем в музыкальных устройствах, которые рассчитаны скорее на компактные, порой мобильные, специализированные решения. SACD – штука интересная. Звук высокого разрешения, DSD или Direct Stream Digital – все как положено. Но не все так просто, верно? Обычный компьютерный привод его же не читает. Да, в этом и загвоздка. Хочешь слушать на компе или на портативном плеере, придется повозиться с копированием, или риппингом, как говорят. В режиме Beat Perfect чисто теоретически разницы в звуке между плеерами быть не должно. Они же просто передают данные. То есть дорогой Джейвер и бесплатный Фубар с плагином должны звучать одинаково в этом режиме? Теоретически да. Щелчки при конвертации SACD-ISO. Эти контейнеры с Hi-Res звуком. Да, проблема знакомая. Давайте попробуем разобраться, почему они вообще появляются. Щелчки, когда из SACD-ISO что-то достаешь. Говорят, редактировать DSD без потерь невозможно. И это правда. Но есть нюанс. Технология Alpha-S от Audio File Inventory позволяет работать с DSD крайне точно, на уровне, близком к теоретическому пределу. Технология Alpha-S переводит однобитный сигнал в специальный совместимый с DSD, 64-битный формат, как будто заглядываешь внутрь аудио под микроскопом.
Внутри можно безопасно менять громкость, делать ресэмплинг, фильтрацию. А потом сигнал аккуратно возвращается обратно в DSD. Даже при высоком уровне громкости на входе, где обычные методы дают сбой, здесь все остается стабильным. Потери минимальные, их можно даже не рассматривать. А звучание чистое, без шумов и искажений. Тогда, Соснов, как происходит сам риппинг? Вот есть диск SACD. Что с ним делать? Ну, как уже сказали, обычный CD, DVD или Blu-ray привод в компьютере, он бесполезен. Совсем. Абсолютно. Тут нужно специальное оборудование. Это либо некоторые модели Blu-ray плееров, причем часто не самые новые, либо старая добрая PlayStation 3. Ого, PS3? Та самая? Да-да, определенные ревизии. Это уже почти легенда среди аудиофилов. Ну и плюс к железу нужна специальная программа. Есть такая утилита SACD Extract, например. Без этого вот набора никак. Эти контейнеры с Hi-Res звуком. Иногда подкидывают сюрпризы при извлечении треков. Да, проблема знакомая, и источники, которые мы смотрели, они как раз описывают, откуда ноги растут у этих щелчков. Ну, там и ошибки софта, и сам материал бывает разный. Вот, давайте попробуем разобраться, почему они вообще появляются. Да, найти такой плеер или PS3 — это уже само по себе квест. И что получается в итоге? Какой файл мы имеем после риппинга? Чаще всего это один большой файл, образ диска. Формат ISO. SACD ISO. Как образ DVD? Ну да, по сути, это точная цифровая копия всего диска. Там и стереодорожка, и если была на диске многоканальная, то и 5.1. Это такой, знаете, промежуточный этап. Интересно, а почему сразу нельзя получить отдельные треки? Ну там в DSF или DFF, это же DSD форматы. Было бы, наверное, удобнее. Да, некоторые утилиты вроде как позволяют, но на практике это часто ведет к проблемам. Каким? Ну, например, ошибки при создании файлов. Имена треков берутся из метаданных диска. Они могут быть очень длинными или содержать символы, которые файловая система не любит. Вот программа и спотыкается. Понятно. Слишком длинное имя файла, и все кончено. Да. Плюс формат DFF, он не очень хорошо поддерживает метаданные. Обложки, названия альбомов и прочее. DSF в этом плане лучше. Ну и еще неприятность. Иногда щелчки могут появляться в конце треков при прямом рипе. Поэтому риппинг в ISO — это как бы более надежный первый шаг. Он помогает вот этих вот проблем на начальном этапе избежать. Ну что, давайте распаковывать эту тему. Сначала, может, очень кратко напомним. SACD ISO — это, по сути, образ диска, супер-аудио CD. Там стерео, много канал бывает. Верно. А конвертируют его, чтобы на обычных плеерах слушать или просто место сэкономить. ISO весит немало. И вот тут-то и начинаются проблемы со щелчками. Какие главные причины называют? Ну вот, первая и довольно известная – это проблема старых версий утилиты SACD Extract. Касалось конвертации ISO именно в DSF. А что там было не так? Там файл DSF разбит на блоки. И вот старая версия могла потерять самый последний блок, если он был неполный. И что, из-за этого щелчок? Да. Получался не нулевой уровень сигнала на самом конце трека, и при воспроизведении щелк. Особенно, если запись непрерывная. Опера, там, концерт. Понятно. А в DFF такого не было? Вот интересно, что нет. Вторая штука — это смещение постоянного тока. DC bias. А это что такое? Ну, грубо говоря, это когда средний уровень сигнала не нулевой. И он может меняться от трека к треку в альбоме. Может, проблемы оборудования, которое использовали в студии, кто знает. И как это дает щелчки? А вот когда треки воспроизводятся по отдельности, на стыках из-за этой разницы в уровне DC и получается щелчок. Логично. То есть SACD ISO — это такой сырой слепок, с которым потом уже можно аккуратно работать. Хорошо. Есть у нас ISO. Что дальше, если мы хотим слушать именно DSD? Дальше этот ISO-образ нужно конвертировать другой программой, например, AUI-конвертер.
уже в отдельные файлы по трекам. И делать это корректно. Самые ходовые DSD-форматы — это DSF и DFF. Есть еще причины. Да, бывают щелчки прямо внутри трека, не на границах. С ними сложнее, обычно это уже ручная работа. Да, вы не ослышались. Весь этот чистый однобитный поток для любой правки превращают в его злейшего врага. Врага, конечно же, в кавычках. Обычно это PCM, в научном определении, имеющий сверхвысокого разрешения. Как правило, имеет разрешение 24 или 32 бита, 352,8 кГц. Если вернуться к AUI-конвертер, а внутри него тоже идет преобразование в PCM? Перед редактированием, изменением уровня, ресэмплингом и прочим, AUI-конвертер преобразует DSD в мультибитное представление. Оно такое, что можно восстановить без потерь исходный DSD-сигнал из этого внутреннего мультибитного сигнала. До любых обработок, конечно. Пользователь имеет выбор, какую полосу исходного сигнала он хочет сохранить, до примерно 100 кГц. Выбор происходит за счет переключения фильтров ресэмплинга. Но мы рекомендуем оптимизированный или оптимизированный G5. После обработок AUI-конвертер пересобирает DSD-сигнал с собственным нойз-шейпингом. Но, конечно, то, как был сделан исходный файл, тоже влияет на результат, особенно в неоптимизированных режимах ресэмплинга. Итак, мы остановились на том, что во избежание срыва модулятора инженеры вынуждены занижать уровень DSD-записей на 6 дБ. Это компромисс, который кратет у нас динамический диапазон, а также ухудшает соотношение сигнал-шум для тихих музыкальных фрагментов. И ты упомянула, что есть программные решения этой проблемы. Верно. Это и есть достижение инженерной мысли. Например, разработчик AUI-конвертер Юрий Корзунов посвятил больше 15 лет созданию собственных алгоритмов. Его технология Альфа-С имеет встроенные механизмы защиты, которые позволяют модулятору хорошо выдерживать высокие уровни сигнала. В итоге максимальный уровень можно установить не на минус 6 дБ, а всего на минус 0,4 дБ. Что это дает на практике? Это позволяет использовать динамический диапазон ЦАПа намного эффективнее, с меньшим риском срыва. Более того, в программе можно гибко управлять этим уровнем и ослаблять и даже усиливать сигнал, хотя последнее нужно делать с осторожностью. Но главное, есть инструмент, который реально помогает решить эту фундаментальную проблему. DSF, ты сказала, лучше для метаданных. Да, DSF предпочтительнее, он лучше стандартизирован по тегам. Исполнитель, альбом, год, обложка – все это туда нормально прописывается. И тут есть, так сказать, варианты. Первый – это сделать бит в бит точную конвертацию. Bit perfect, как говорят. То есть звук будет один в один, как на диске? Именно. Аудиоданные в файлах будут идентичны тем, что в ISO. Но это работает для стандартного DSD-64, то есть 2,8 МГц. А если хочется большего? DSD-128, DSD-256. А вот это уже второй вариант – конвертация с повышением частоты дискретизации. Но тут важно понимать, это уже не просто копирование. Это цифровая обработка сигнала. С фильтрами, наверное. Да, с применением фильтрации. И качество результата будет зависеть от алгоритмов самой программы конвертера. И, конечно, надо убедиться, что ваш ЦАП, ваш плеер или усилитель сможет такие высокие частоты DSD вообще воспроизвести. И плеер может добавить проблем, если он, так сказать, передергивает ЦАП между треками, особенно если есть этот самый DC-bias. Тут нужен плеер, который умеет gapless playback. Воспроизведение без пауз. Да, это важно для концертов. Именно. Разные фильтры работают по-разному. У них разная полоса пропускания, разные фазовые характеристики. Неудачный выбор фильтра или его настроек может внести искажение или оставить часть шума. Это частая тема для дискуссий у аудиофилов. Чтобы отредактировать идеальный DSD, его превращают его же конкуренты PCM, делают всю работу там, а потом конвертируют обратно в DSD. Это же двойное преобразование. Именно.
Вся чистота, в кавычках, вся прямая связь с аналогом, опять же в кавычках, о которой так много говорят, в этот момент испаряется. DSD-записи, прошедшие студийную обработку, на самом деле являются результатом такой вот круговой поруки. И это главная причина, почему споры DSD vs PCM часто бессмысленны. Они два брата, они враги. Но ты сказала, что деструктивность редактирования как минимум преувеличена. Именно так. Тема редактирования DSD достойна отдельного ролика. Здесь мы только кратко упомянем, что весь путь DSD-записи от микрофона через студию до динамика в твоей комнате усеян различными обработками. Для редактирования конвертированного в DXD сигнала используются эффекты, которые сами по себе вносят искажения. И не факт, что они меньше, чем искажения при конвертации в DXD, в скобках PCM, и обратно. И не забудем фильтры в аппаратуре, работающие в реальном времени. Если вы видите в магазине несколько разрешений DSD, они записывались в несколько дублей, это действительно разные записи? Или они сделаны параллельно на разные аудиоинтерфейсы? Кто нам ответит? Просто для конвертации DSD в PCM и обратно нужно использовать программы с минимальными искажениями. И потери здесь не больше, чем при качественном ресэмплинге. Для качественных инструментов эти потери ничтожны, и о них можно не беспокоиться. Теперь давай про OUI-конвертер. Как эта программа решает вот ту старую проблему SAG-Distract с потерянным блоком в DSF? А там интересный ход. Они не делают напрямую ISO в DSF. А как? Они сначала конвертируют ISO в DFF-файлы плюс Q-файл. CUE — это текстовый файл с разметкой треков метаданными. Угу. Как для CD-образов бывает. Точно. А уже потом, на втором шаге, создают DSF-файлы. Метаданные берутся из CUE. То есть они как бы обходят проблему прямого создания DSF из ISO. Получается так. И это позволяет получить точную копию аудиоданных, если никакая обработка не нужна. Bit-perfect, так сказать. Если метаданные содержат очень длинные названия, или, скажем, символы не латиницы, кириллицу, например, или какие-то спецсимволы, операционная система может не справиться. Это проблема, что и при прямом рипе? Да, но некоторые конвертеры поумнее. Они умеют автоматически исправлять такие имена, чтобы все было совместимо. Например, вот упоминался AUI-конвертер. Он это исправляет. Полезная фишка. Говорят, что SA-CD-рипы тихие по сравнению с другими записями, например, CD-рипами или же студийными 24-битными записями. И при составлении плейлистов это так неудобно. Это так знакомо. Когда прыгаешь с трека на трек и громкость скачет. Это так раздражает. В чем причина этой тихости SACD-рипов? Тут есть несколько факторов. Во-первых, при мастеринге SACD часто используют более широкий динамический диапазон и меньшую компрессию, чем на обычных CD или в современных цифровых релизах. Это сделано для того, чтобы максимально сохранить исходный звук без зажимания его громкости. В результате средние уровни могут быть ниже, чем у сильно закомпрессированных записей. Во-вторых, сама природа DSD-сигнала. Он кодируется с запасом по громкости. В отличие от PCM, обычная практика в том, что уровни DSD-записей специально понижаются на 6 дБ. Это чтобы избежать перегрузок и искажений на этапе аналога цифрового преобразования. И прежде всего, срыва стабильности DSD-модулятора. Это обеспечивает частоту, точность сигнала и даже само стабильное наличие DSD-сигнала. Но субъективно может восприниматься как тихость. Значит, это не баг, а фича? Но как быть с удобством? Неужели постоянно крутить ручку громкости? Вовсе нет. Для этого и существует постобработка при конвертации. Например, AUI-конвертер, о котором мы уже говорили, позволяют автоматически нормализовать громкость треков по среднему. Ты можешь задать целевой уровень громкости или просто вручную повысить общий уровень на несколько децибел.
в том числе и с шагом 0,1 дБ. Или даже использовать автоматическую нормализацию по пиковым значениям, чтобы все треки в вашей библиотеке имели примерно одинаковую максимальную громкость. Кроме того, фирменная технология Alpha-S от Audiophile Inventory имеет защиту от срыва работы DSD-модулятора. Поэтому AUI-конвертер, как правило, не испытывает проблем при отсутствии принудительного уменьшения уровня выхода DSD на 6 дБ. Это позволяет полностью использовать возможности динамического диапазона ЦАП. Конечно, если тот способен работать в таком режиме без перегрузок. Это может полностью решить проблему различий в громкости и делает ваши плейлисты бесшовными. Вы сохраняете все преимущества SACD, динамику и частоту, но при этом избавляетесь от неудобств. Так значит, если я конвертирую SACD в DSF или FLAC, я могу сразу же позаботиться о громкости? Это круто. Абсолютно. Это одна из тех важных настроек, которую стоит учитывать при конвертации. В итоге вы получаете комфортный для прослушивания файл с высоким качеством, без необходимости постоянно регулировать громкость. Подожди-ка, нормализация громкости, говоришь? А качество после этого не падает? Я слышал, что любое вмешательство в DSD деструктивно по сути. Это же такой чистый, нетронутый формат. Отличный вопрос. Он волнует многих. И это правильное беспокойство. Действительно, миф о деструктивности любого вмешательства в DSD очень живуч, и он, к сожалению, правдив. Так, значит, выхода нет? Совсем наоборот. Деструктивно — это если использовать некачественный софт, который работает с DSD топорно, по-простому. Представьте, что вы пытаетесь нарисовать картину, но у вас кисть из проволоки. Конечно, результат будет плохим. Но если вы используете современное, высококачественное программное обеспечение, созданное с глубоким пониманием DSD, то его изменения, можем смело сказать, прозрачно для слуха. Потери, если они и есть, настолько ничтожны, что их невозможно обнаружить без использования специализированных измерительных инструментов и не зная, что нужно искать. Это примерно как ювелир, который полирует бриллиант. Он не меняет его сущность, а лишь убирает шероховатости, чтобы тот засиял ярче. И еще момент. Если в ISO-образе есть и стерео, и многоканальная 5.1 дорожки, то при конвертации нужно выбрать, что именно вам нужно. Ну да, 5.1 ведь занимает больше места. Конечно. Для портативного плеера или наушников обычно хватает стерео. Это сильно экономит место. А некоторые программы даже позволяют смикшировать 5.1 в стерео 2.0 прямо во время конвертации, если хочется сохранить объем, но в стереоформате. Но ведь остаются другие проблемы. Тот же DC-bias. Или если альбом непрерывный, как опера. Его же надо склеить без швов, даже если битрейт меняешь. Да, конечно. Простое копирование тут не всегда спасает. Поэтому в AUI-конвертер есть разные режимы работы. Какие, например? Ну вот BitPerfect — это как раз точное копирование. DSD 64 в DSD 64, например. Для архивов идеально. И для ЦАП с DSD 64. Но для непрерывных записей все равно нужен плеер Gapless. А если нужна обработка? Ну, громкость поменять или частоту дискретизации? Для этого есть режим True Gapless Conversion. Он обрабатывает весь альбом как единое целое. То есть он склеивает треки? Да, он обеспечивает плавный переход между треками, даже если была обработка. Никаких щелчков или шума на стыках, но работает, конечно, медленнее, чем простое копирование. Значит, дело не в самом вмешательстве, а в том, как оно сделано. Именно так. Инструмент имеет значение. Поэтому мы и подчеркиваем важность выбора проверенного и качественно разработанного конвертера. Это ключ к тому, чтобы получить все преимущества DSD без компромиссов в удобстве. А с DC-bias что делать? Для этого есть опция Smooth DC. Она делает очень короткое, плавное затухание в конце трека и нарастание в начале, микрофейды. И это убирает щелчок от DC-bias? Да, помогает при раздельном воспроизведении треков. Но
Для непрерывных альбомов это использовать нельзя, Почему? потому что появятся паузы, затухания между треками там, где их быть не должно. Но можно применить Smooth DC только к самому началу первого трека альбома, если там есть щелчок. Понятно. Значит, выбор режима зависит от задачи. Либо точная копия, либо обработка без швов, либо подготовка к раздельному прослушиванию. Именно так. И еще можно паузы между треками вырезать при извлечении, если они не нужны. А еще важны такие штуки, как Gapless Playback. Бесшовное воспроизведение. Мгм. Для опер, концертов, чтобы паузы между треками не было. Да, это важно. Еще там про Memory Playback было. Загрузка в память. Да, загрузка трека в оперативную память. Раньше это было актуальнее, сейчас с быстрыми SSD может уже не так критично. Но функция бывает. Хорошо, с автоматикой понятно. А что, если щелчок прямо внутри дорожки? Вот ты говорила, это руками надо. Но как редактировать DSD? Это же 1-битный формат. Да. Напрямую редактировать форму волны DSD — это, очень сложно, почти нереально на практике. Поэтому рабочий метод, который описывают он через конвертацию. Конвертацию во что? В PCM, но не просто в PCM, а в PCM очень высокого разрешения. Это как? Рекомендуют WAV 32 или даже 64 бита с плавающей точкой и частоту дискретизации 352 кГц или выше, используя, естественно, качественный конвертер. Тот же аудиоконвертер это умеет. Окей, получили High-Res Wave. Дальше что? А дальше нужен хороший редактор аудиофайлов. В нем можно изменить полученный WAV или FLAC файл. В редакторе вы сможете найти щелчки и устранить их, и даже наложить различные эффекты. Следует учесть, что FLAC только целочисленный, и некоторые программы не поддерживают 32-битные разрешения. А если файл длинный, то WAV автоматически превратится в RF64. Это также может вызвать проблемы при открытии в некоторых программах. Кроме того, прежде чем менять файл, нужно изучить свой ЦАП. В зависимости от системы, в начале проигрывания файла ЦАП может инициализироваться, а это тоже может вызывать щелчки. И потом? Обратно в DSD? Да. Отредактированный WAV конвертируется обратно в DSD, в DSF или DFF. И важно, тем же самым качественным конвертером, которым делали DSD в PCM. Но вот эта двойная конвертация. DSD в PCM, потом PCM обратно в DSD. Это же вечная тема для споров. Звук не портится? Вот авторы материалов как раз подчеркивают, если использовать действительно хорошие алгоритмы, качественные конвертеры и вот эти высокие параметры PCM 352 кГц и выше, 32-64 бит флот, то потери настолько малы, что их практически невозможно услышать. То есть это не так страшно, как кажется? По сути, нет. Смотри, любая серьезная обработка DSD, даже если она происходит внутри какой-то программы, которая называется DSD-редактор, она все равно, скорее всего, под капотом делает что-то похожее. В смысле? Чтобы обработать сигнал, изменить громкость, применить эквалайзер, его нужно временно преобразовать в многобитный формат. Обработать, а потом смодулировать обратно в 1-битный DSD. То есть этот метод с PCM просто делает этот шаг явным. Именно. Он делает промежуточный PCM доступным для редактирования стандартными привычными инструментами. Главное — качество самого конвертера, его фильтров, вот это критично. Понятно. И поддержите нас лайком и подпиской, чтобы мы раскрывали еще больше секретов качественного звука. Пишите комментарии, с чем вы согласны или нет. Пишите в комментариях ваши вопросы.